Маша. И сегодня... Так, наш холодильник. Пойдем. Так, наш холодильник. Пойдем. Посмотрим, что у нас в холодильнике. Ой. Там. Это ты заморозил? Нет. Давай посмотрим. Пойдем на стол. Давай. И все умрет. Вот, мы уже достали эту куклу. Что нужно делать, Макс? Не знаю. Вот, я посмотрю, как она выглядит. Да, вот. Вот, да? Да. Вот, смотрите, она вот так вот выглядит. Да. Ее кто-то заморозил. Да. Непонятно. Кто? Давай ее откроем. Зачем она? Это там же лед. Она же заморозилась. Она сама себя заморозила? Видно, да. А ну-ка. Вот, смотри, там, ой-ой, Маш, не трогай, смотри, видишь, там вот пузырьки идут. Да. Знаешь чего? А ну-ка, дай. Ой, ты посмотрел внутрь, у нее там кочки, она стоит на своем льде. Ага, она стоит на самом льде, смотрите. Дно ее. Да. Там прям выросла. Ага. Пам-пам-пам. Я приду тебе ночью. Она к нас ночью придет. Ладно, я думаю, какой-то так пора заканчивать. Нет. Почему? Давайте посмотрим. А потом Давай сразу её закроем. Так, Вот. возьмем. Вот открываем. Блин, там видно. Да, там видно. Сейчас. Открывай. Ай, блин, я не могу открыть. Я не могу ее открыть. Все, давай не будем ее открывать. Мам, попросим? Да не надо, зачем? Мама, Не поставь на надо. паузу. Не надо. Пожалуйста. Нет. Пожалуйста. Нет, пожалуйста. Пожалуйста. 2 часа спустя. 3. Всем, ребята, мы открыли наконец. И там Эльза такая прикольная. Я сейчас покажу вам, ребят. В общем, давай. Вот, внутрь. У меня там вода чуть-чуть. Вот. Потом же мы ее закроем. Да. Я тоже потрогаю. Такая ледышка. Ой, Как будто у нее шишак. Шишак? Можно Подожди. взять руку. А, шишак. Водичка. Видите, у него рука здесь, смотри. Да, все. Все, у него. Закрываем? Ты... Какая разница? Все равно Эльза королева льда, да? Да. Она сама себя заморозила, ты видишь? Ладно, давай заканчивать, что ли? Да. Ребята, если вам понравилось это видео, ставьте лайки, чтобы я уже завтра увидел, что у меня 700